Сегодня с вами Вицекошка. Сегодня мы будем... Сегодня я Сегодня как раз мы будем... Кто хочет со мной дружить, поставьте лайк, подписывайтесь на канал. Я стараюсь для вас. Буду делать, наверное, анимации, либо снимать. Я редко буду снимать, потому что школа и всякое такое. Так что можно доказать вы... А? Это так просто. И, короче, можно сделать выбор. Либо присоединиться, либо нет. Ну, сами делайте выбор. Мне, если честно, как-то все равно. Ладно, с вами была Вицекошка. Всем удачи, всем, ну, как всегда, вы говорите, пока. Лол. Lately, I've been thinking, I want you to be happier. I want you to be happier. When the morning comes